Многие из нас следят за моделью Stock to Flow биткоина, которую мы отслеживаем на Твиттере, где публикует его некий план B. В одном из последних твиттеров он заявил, что мы сейчас находимся на второй стадии бычьего забега. И если мы посмотрим и сравним историю прошлых лет, начиная с 2013 года, когда в июле биткоин шел вверх, а потом где-то в сентябре он начал корректироваться. И где-то с середины сентября он вырос на 1300%. Если мы переключимся на 2017 год, то увидим ту же самую картину, когда биткоин проделывал тоже с июля того года по август, и где-то в сентябре он стал опять корректироваться, и потом пошел дикий рост на 500%. Как мы видим, в два раза меньше. И теперь, обращая внимание на текущую ситуацию, мы можем предположить, если биткоин где-то в сентябре начнет свой бурный рост на 250%, то цена будет около 120-130 тысяч долларов за один биткоин. И все, скорее всего, готовы к этому, готовы к тому, что сейчас мы увидим корректирующий биткоин, который может пойти вниз, даже ниже 40 тысяч. Никто не знает. Тем не менее, зачем приходить на мой канал, чтобы слышать одно и то же? Давайте я предположу, что мы увидим, скорее всего. Как я до этого и говорил в одном из предыдущих видео, что, скорее всего, к сентябрю мы увидим 60 тысяч долларов за биткоин. Я остаюсь при своем мнении. И я думаю, что в эти выходные, а уже или в начале следующей недели, биткоин преодолеет планку в 50 тысяч долларов. А почему? Ну, во-первых, еженедельный MACD наконец-то стал зеленым. Ну и последнее, как я и раньше говорил, большие игроки, такие как Binance и Tether, несомненно, будут продолжать пампить этот рынок. И если мы обратим на Whale Alert на социальной сети в Твиттере, то мы видим, где-то несколько дней назад они уже напечатали миллиард долларов. И на последнее. В этом году, когда биткоин будет корректироваться или, по вашему мнению, будет идти вниз до 20 тысяч долларов, а может и вообще до нуля, слушайте эту песню. Лангуем, а мы с тобой опять лангуем, свечу зеленую целуем и забываем обо всем. Лангуем, сегодня мы опять лангуем, свечу зеленую целуем и забываем обо всем.